А мы тут дрончики запускаем. Где он? Вот он. Подлетай. Подлетай. Дрончики. БПЛА. БПЛА. Сейчас будем готовить котлетосы. Котлетосы будем. Сейчас он выше это берешь и полотен. Ветер. Типа это, спутников мало. Костер разводится плохо, потому что... О, уже все. Уже костер зажегся. Давай заснимем, как дрон надо греть. Чё? Костер как надо заводить. Как разводить костер при помощи дрона? От лопастей идет воздух и вот раздувается, раздувается. Читерство, как дроном разводить костер. Вот раздувается, раздувается. И сейчас костер будет готов. Читеры, во всем читеры.